По милости его мы находимся на этом месте, мы живы, и такой псалом, хороший псалом такой братья спели, что запануя в сердце его, его любовь, да? И действительно нам очень важно то, что Бог запанувал в нашему в нашему сердце. Я хочу хочу прочитать два места Писания, которые Говорят о силе Божьей. Мы нуждаемся в силе Божьей. Есть люди, которые не нуждаются в силе Божьей. Знаете, это как братья или мужчины нуждаются в инструментах, да? Вот руками можно много сделать, но когда есть какой-то хороший инструмент, да, он добавляет добавляет силу. Ну, такое может быть сравнение с силой Божьей с инструментом не совсем корректное, но Бог дает нам силу, чтобы мы исполняли Его волю. 61 Псалом, Псалом Давида, у Давида такая довольно, будем говорить, сложная, сложная жизнь была, но я думаю, что счастливая, зная Бога, и он к Богу тянулся все время, и поэтому эта жизнь, я считаю, была счастливой. И вот он, 12 12 стих 61 -го Псалма говорит, однажды сказал Бог, и дважды слышал я это, что сила у Бога. То есть Давид проходил такими путями, э, иногда Бог нас проводит, может не такими там извилистыми и крутыми, как Давида, э, чтобы мы уразумели свою немощь, да, и тогда уповали на, на силу Божью и искали силы у Бога. Э, первая, первая глава Деяния святых апостолов, вы уж, думаю, знаете это место Писания, 8 8 стих. Я вам скажу, когда читал первый раз, я думаю, как Иисус так грубо мог ответить ученикам? Вот они интересуются, интересуются, не в... съели ты время, вос восстанавливаешь царство свое, он говорит, не ваше дело. Если бы я кому-то подошел и спросил о чем-то, мне сказали, Игорь, не твое дело. Ну, я постарался бы не обидеться, но не уверен в себе. Ну, так вот, я читаю, думаю, как вот Иисус вот, ну, вот столько Евангелий, такой вот, и так им ответил. Но потом, ну, я думаю, что были более важные, важные вещи. И вот 8 стих говорит для нас, но вы примете сил, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, во всей Иудеи, Самарии и даже до края земли. Сила Божья, здесь Иисус говорит, для чего нам нужна сила Божья, это быть свидетелями сразу вот хочу вспомнить, я не могу вспомнить, чьи то слова, но какого-то великого проповедника, на служениях которого каялись там сотни, тысячи людей. И он говорил такие слова, что я каждый день проповедую и иногда словом. То есть он проповедовал в основном своей Жизнью. И иногда проповедовал, как он выразился сам словом. И вот целые стадионы при его слове каялись. И здесь Иисус говорит о том, что вы будете мне свидетелями. То есть будете показывать ту жизнь, которой я вас научил жить так, как Бог хочет от вас. Ну, я не знаю, как вот вы вообще ну, понимаете силу Божью. Э, обычно люди пользуются силой. Ну, врага сокрушать. Это же хорошо иметь такую силу. Вы знаете, и действительно, то, что мы вначале говорили, что Бог, Он ну, показывает нам нашу немощь, заводит вот такую ситуацию. И смотрите, Петр был в такой ситуации, когда он был с Иисусом, с учениками, когда Иисуса пришли брать. Он что, меч? Вынул меч и пошел. За ним сила стояла, да? фактически бог он понимал это но когда Иисуса взяли и уже там он был внутри его судили а Петр стоял снаружи он меч не доставал женщина подошла ему сказала ты был с ним и он бежал то есть вот это эта немощь иногда эту немощь нам надо надо испытать и вот сила Божья вы знаете ну я сразу хочу сказать к чему я хочу привести вот какой силой Бог нас привлек к себе? Историю такую, я в кино, кино. не знаю, что там режиссер думал, когда показывал, я уже когда-то с этой кафедры говорил, один мальчик приходил и смотрел, как зверей дрессируют, там тигры, львы такие, большие, грозные. И вот ему нравилось, он смотрел, и этот дрессировщик, он повелевал ими, да? он имел над ними власть, имел силу и э, дрессировщику этого мальчика. Ну, я так своими словами, я сейчас уже точно не помню эту ситуацию. Э, он спрашивает, тебе нравятся звери? Нравятся. Ты хочешь быть дрессировщиком? Да, хочу. И как-то так пошел разговор. Э, мальчик говорит, я их бить не буду. А тут говорит, слушай, они тебя не будут слушаться. Ну, то есть, это закон такой жизни, инстинкта, и, ну, кто видел, как зверей дрессируют, то есть, их надо так, ну, хорошо держать в страхе. А мальчик говорит, я их бить не буду. Дрессировщик говорит, так они тебя не будут слушаться. А он говорит, я их буду любить. Слушайте, такое вообще, я забыл этот фильм, потом, когда стал верующим, и вот, ну, что-то так мне вспомнилось. И вы знаете, имея силу и могущество, Бог всесильный, всемогущий, сотворил все видимое и невидимое, нас сотворил, вот представьте. Но Он силой нас не привлекает этой, да? А Он привлекает силой любви против которой устоять нельзя. И вот Псалом братья пели, чтобы он царил в нашем сердце, вот тот, который есть любовь. И вот этой силы, прося эту силу, когда у нас трудная ситуация, мы зачастую, я не знаю, что наш ум думает, плоть, как она воюет с врагами или с теми, кто не понимает нас. Вот. Но Библия нас призывает к тому, чтобы как раз мы наполнялись этой силой Божьей. Несколько примеров из Ветхого, из Ветхого Завета. Вот о, о той силе, которую, которую исповедовал Давид. У Давида тяжелое, вот я как раз, когда он убегал от, от Авесолома, от сына своего, и хулил его семей, это вторая царство. Он сам себя завел, Давид, в эту ситуацию. Сам завел себя, но все равно выход должен был быть, и он просил. И вот ситуация, когда Давид со своим там войском, ну, не войско, а ограниченные там люди были, но довольно-таки количество большое, чтобы справиться с семьей. Он и шел из, из ну, 16 глава, 2 книга Царств, 16 глава с 5 стиха я читаю эту историю. «Когда дошел царь Давид до Бахурима, вот вышел оттуда человек из рода дома Саулова по имени Семей, сын Геры. Он шел и злословил, и бросал камнями на Давида и на всех рабов царя Давида. Все же люди и все храбрые были по правую и по левую сторону царя. Так говорил Семей, злословие его, уходи, уходи, убийца и беззаконник. Господь обратил на тебя всю кровь дома Саулова, вместо которого ты воцарился и предал Господь царство в руки Авесолома, сына твоего. И вот ты в беде, ибо ты кровопийца. Ну, я не знаю, кого-то из вас хулили таким образом? Ну, так, серьезно. Там, ну, может, какие-то гадости и говорили, и, и я знаю, что у меня такой там внутри взрыв происходил. Вот, надо было остановиться, пободрствовать, подумать, как, ну, чтобы успокоиться. А иногда и не получалось возмущение, оно и наверх выскакивало. Но до этого вот истории, как он, когда еще Саул за ним гонялся, и вот Давид два раза имел шанс да, лишить жизни Саула, врага своего. И два раза, вот я как раз думаю, то, что он знал Бога, да, и он на помазанника Божьего, не поднял руки. Но вот здесь такая история, Давид знал, почему, почему ближний его гонит его, то есть какая причина этому была. Но смотрите, Давид справился с вокруг были сильные. Вот когда ситуация, когда меня обступили и хулят, и я ничего не могу сделать, да, мне легко смирение проявить, отдать в руки Божьи. Но когда вокруг тебя те люди, которые вот такое, что-то мне нравится это место, когда 9 стих, «И сказал Овеса сын Саруин царю, зачем сословит этот мертвый пес господина моего царя? Пойду я и сниму с него в голову». Ну, то есть, никаких проблем, это не твои руки будут, это твой телохранитель, он на работе, он, он за это там деньги получает. Или, то есть, никаких вопросов не возникнет. Но, смотрите, что-то что Давиду надо было пережить. И 11 стих говорит, «И сказал Давида Весе и всем слугам своим, вот если мой сын, который вышел из чресла моих, ищет души моей, тем больше сын Венемитянина, оставьте его, пусть злословит, ибо Господь повелел ему. Может быть, Господь презрит на унижение мое и воздаст мне Господь благостью за теперешнее его злословие». То есть один из выходов такой вот из, из, я думаю, как для человека сложной ситуации, с возможностями, да, смириться пред Богом. И вот как раз это дало то, что Давид искал Бога. И Давид в любых обстоятельствах, даже в самых тяжелых для себя, он говорил, Духа Своего не отними от меня. И другая, другая история, это... Э История с Елисеем, если вы знаете, когда войска окружили. Елисей, ему были откровения от Бога, и он знал, когда враги замышляли против Израиля нехорошие вещи. И он царю докладывал, и те успевали все это подготовиться. Вот. И как только этот вражеский царь пойдет, то уже все известно. И этот царь думал, что у него есть эти. Шпионы. И да, искал их, но сказали ему, нет, это вот муж Божий есть просто у них там, и он, ему все известно, он все рассказывает. И царь посылает на него целое, целое войско. И обстановка, обстановка довольно тяжелая была. И вот по утру 15-6 глава 4 царств. 15 стих. «Поутру служитель человека Божия встал и вышел, и вот войско вокруг города, и кони, и колесницы, и сказал ему слуга его, «Увы, господин мой, что нам делать?» Ну, вот такая обстановка, они утром просыпаются, они полностью в окружении, в окружении врагов. «И сказал он, муж Божий, не бойся, потому что тех, которые с нами, больше, нежели тех, которые с ними». И молился Елисей и говорил, «Гос, э, Господи, открой ему глаза, чтобы он увидел. И открыл Господь глаза слуге, и он увидел, и вот вся гора наполнена конями и колесницами огненными, кругом Елисея. И, короче, ослепил. Бог, это все войско, и Елисей привел, это все войско к царю. И смотрите, ну для нас какой урок: когда мы в тяжелой ситуации, то мы, ну способность и Бог нам даровал эту власть, как детям его молиться и просить, чтобы сила стоит, охраняет нас Бог. Из его руки никто не может похитить. И когда какие-то обстоятельства такие неблагоприятные для нас, мы должны понимать, видим мы или не видим как не видел слуга мужа Божьего. Но это войско, оно никуда не делось. Оно стоит и охраняет. И когда ученики, им было страшно идти, люди там гневались, Иисуса хотели убить, а им надо было идти и, и, и проповедовать, и они, они боялись, что Иисус их укреплял. И говорил слова такие, что две малые птицы за продаются, за копейки продаются птицы на рынке, но ни одна из них не упадет, без воли отца моего. А у вас на голове и волосы пересчитаны. Братья, Бог знает, и сестры, сколько у нас меньше становится, я смотрю, меньше. Но не знаю сколько. А Бог все посчитал, представляете? То есть нам нет нужды переживать. Пускай этот мир и панует и дальше в нашем сердце. Но смотрите, когда Бог решил вопрос, что царь сказал. И сказал царь Израильский Елисею, увидев их, не избить ли нам их отец мой? То есть враги пришли, враги в руках твоих, да? И для нас тоже это, это, это пример такой, и мы найдем в Новом Завете. Елисей сказал, что не надо этого делать, не твоя эта победа была не ты их завоевал, да, вот э, это тоже такие вот места писания для нашего размышления, братья и сестры, когда мы понимаем, что мы бессильны, молимся Богу, и Бог начинает действовать, чтобы не возгородились мы, чтобы не мы власть брали над людьми тем или над, даже над обстоятельствами, а отдавали славу Божию, что это Бог сделал. И тут надо было накормить, напоить их, накормили их, и эти люди уже, уже не ходили в войну. История дальше там она продолжается, она меняется, но тем не менее те уже, которые были в плену, накормлены, напоены, они больше на войну не пошли. Ну интересно еще по поводу Елисея, когда он на служение, ну так бы говорить, молодым был еще сотрудником Божьим, да, он вышел, а дети его там обзывали плешивый, плешивый. Он не поступил так, как тут да? Он там возвал к Богу, и вышло две медведицы, и, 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 порвали детей этих, да? Ученики потом, вот уже переходя к Новому Завету, давайте, ученики, когда Иисуса не пускали через селение пройти э, Самарийское, да, они что, они вспомнили Елисея. И они говорят, давай сведем этот, не попросить ли нам и огонь с неба, и так своими словами скажу, но что Иисус, обернувшись, сказал им: "Вы не знаете, какого вы духа". Братья и сестры, мы знаем, какого мы духа. Мы духа Божьего мы просим. И место писания, которое я хотелось бы еще напомнить, это Римлянам, Римлянам пятая 5 глава, 5, 5 стих. Когда мы в тяжелых в тяжелых обстоятельствах жизненных, то мы же надеемся, что будут лучшие, лучшие обстоятельства. Я вчера с сотрудницей разговаривал своей. Я говорю, а что ты грустишь? Ты получаешь зарплату. Ну, может, не такую, как хотелось бы. Долгов у тебя нет. У меня долги. А ты грустишь, а я веселый. Чего? Она, ну вот смотри, как же вот так вот и так, ну плохо, плохо, плохо. И я ей рассказал историю, когда здесь Славик рассказывал, как он был неверующий, и ему было тяжело, и он сидел дома, он уже был в наркотиках, и, и, и трудно, трудно, и он себя поддерживал и рассказывал себе, что есть черная полоса, есть белая, сейчас это все пройдет и будет белая полоса. Вышел на улицу, его там поймала милиция за все дела, и он говорит, сижу уже в КПЗ, они дома и думают, то, наверное, была белая. И я ей рассказал ту историю, говорю, ты не не это, ты, э, может, это еще хорошее время. Так что у нас есть, ну, я сказал, что вот, вот неверующему плохо, не на кого уповать, верующему легче, потому что мы знаем, какие бы обстоятельства не были, у нас есть надежда. И вот э, пятая глава к римлянам 5 стих говорит, а надежда не постыжает» потому что любовь Божия излилась в сердца наши Духом Святым, данным нам. Любовь Божия излилась в сердца наши Духом Святым. Вот это тем Духом, на который обращал внимание учеников Иисус Христос, что они тогда не знали, какого они духа, что милость, она должна превозноситься над судом. И вот сердца, вот как вы думаете, что если маленький сосуд туда много поместится? Нет, в большой, да? И вот Давид, интересно, он когда-то просил у Бога, э, и говорит, расширь сердце мое. Вот то, о чем мы говорим, о прощении, да, о всем, вот э, как врагов простить, накормить, напоить, э, да, вот какое сердце надо, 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 это заповеди Божьи. И Давид говорит, расширь сердце мое. И я потеку путем заповеди. Потеку. Вот, ну, когда такая тихая-тихая речка течет, когда не бурлит, когда нет препятствий никаких, она тихо-тихо себе даже можно и не видеть. И э, не надо усилий каких-то применять. Да? И вот, э, чтобы любовь Божья, которая излилась с Духом Святым в сердца наши, она больше места, то надо сердца расширять. И вот я вспоминаю такие э, Надежды Федоровны стих про, про Генесарецкое озеро. Вот оно меня подкрепляет иногда. Я братьям вот рассказывал с реабилитацией, вот, когда тяжелые времена. И там такое, я, я прозы расскажу, я не вспомню стих. Но сама, сама суть этого стиха такова была, что если в лужу, ну в луж достаточно примера, в грязную бросить камень. Но ведь что вспоминается Ералаш, когда мальчик в луже стоял, такая лужа. Это юмористический такой тележурнал, и он в луже в этой стоит, а взрослый подходит, мальчик, чего ты там стоишь? Он молчит. И так обступили один, второй, третий, пятый, десятый вокруг, и все, ну чего ты стоишь? А он, а вот чего, как подпрыгнул, ляп. Ну вот, это визуально просто я, я видел. Вот камень бросить в лужу, что с этой грязной лужи полетит? Ну, грязь полетит и побрызгает всех вокруг, да? И в этом стихе говорится, что, а если этот камень бросить в озеро. Но озеро Генесарецкое или Галилейское, оно отличается прозрачно чистой водой. Мы такой псалом поем, отражение там даже там можно увидеть. И, и глубиной своей. Глубиной. Если есть глубина и чистота, даже чистота, если даже какие-то брызги полетят, то они не запачкают. И Глубина, она просто покроет. Какая-то волна пойдет, но она покроет. И вот Бог, изливая любовь в наши сердца, Он хочет, чтобы у нас сердца были какие? Вот такие, чтобы мы поглощали вот то все негативное, которое вокруг, вокруг нас. И еще в несколько мест Писания я хочу прочитать <coughs> Галатам, пятая глава, нет, шестая глава с первого, с первого стиха. Братья, если и впадет человек какое согрешение, вы духовно исправляйте такового в духе кротости, наблюдая каждый за собой, чтобы не быть искушенным, носите бремена друг друга и таким образом исполните закон Христов. Расширь сердце мое, потеку путем заповеди, закон исполнил. И вы знаете, как-то раньше я думал, что это, ну, когда у людей проблемы, когда Бог какие-то испытания, что надо помогать. Да, не без этого, надо помогать все. Но когда Бог дает испытания, Он дает силы. И вряд ли мы чем-то со стороны можем утешить, можем как-то поддержать, даже материально, морально, мы еще больше можем поддержать. Но человек все равно будет проходить это испытание, Бог дает силы. Но смотрите, здесь первый стих говорит о согрешении. О согрешениях. И вот как важно, если мы считаем себя духовными, да, тех людей, которые еще слабые согрешают, да, вот эти бремена понести, они приходят с бременем. Вот и место Писания, еще которое я хотел бы э, прочитать, и может мы чуть-чуть по, по, поразмышляем, Колоссянам 3 глава 8 стих. А теперь вы отложите все. Гнев, ярость, злобу, злоречие, свернословие уст ваших. Не говорите лжи друг другу, совлекшись светкого человека. Смотрите, Бог нас освободил. Вот Бог даровал нам свободу от всего этого. И смотрите, я понимаю, что душа моя, она стала свободна. Слово Божье, оно обрезала все вот эти вот контакты да, с моей плотью. Но что порой плоть делает? Если вы за собой будете наблюдать, вот э, когда нас кто-то обижает, плоть, она, смотрите, она, то, что уже отрезано, она пытается взять злобу и нести это бремя. Если кто-то злился, гневался на кого-то или приходил в такую ситуацию, что надо обмануть, ну, во имя блага, там, еще чего-то. Я не думаю, что мы там так обманываем ради корости, ну, верующих. Но вот такие вот, это бремя. И я сталкиваюсь с таким человеком, или я, будучи таким человеком, и, и прихожу к верующим с этим бременем, то что надо делать тому, который духовный? Ну, мы считаем себя сильными людьми, мы же силу от Бога принимаем, просим Бога, чтобы излилась любовь Духом Святым, то написано, что мы эти бремена должны что? Носить, снисходить, или, как написано, чтобы мы следили за собой, да? Исправляйте такового духа кротости, наблюдая каждый за собой, чтобы не быть искушенным. Это может быть для меня искушением. Я могу в ответ что сделать? Также разгневаться, еще и свое бремя мне придется тащить, да? И вот, э, ну, Библия нам много говорит о того, чтобы мы, о том, что мы должны снисходить друг другу, прощать друг друга взаимно. Э, еще место Писания: почитай один другого, высшим себя. Вот эти места Писания без любви Божьей, без вот Божьего наполнения их исполнить невозможно. То есть мы возвращаемся к тому, что нужна нам сила Божья. Для чего? Ну это только может быть один сектор такой, да, по которому нам надо взгляд свой держать и искать для чего искать силы Божьи. Римлянам я прочитаю еще одно место Писания и скажем на этом Аминь, кто, кто согласится. Римлянам, Римлянам, Римлянам потерял я место Писания это. 12 глава. 12 глава, 17 стиха и ниже. «Никому не воздавайте злом за зло, но пекитесь о добром перед всеми человеками. Если возможно, с вашей стороны будьте в мире со всеми людьми». Не мстите за себя, возлюбленные, но дайте место гневу Божьему. Ибо написано, ⁇ Нет вщения, я воздам, дам ⁇ говорит Господь. Итак, если враг твой голоден, накорми его. Если жаждет, напои его. Ибо делая сие, ты соберешь ему на голову горящие уголья. Не будь побежден злом, но побеждай зло добром. Братья и сестры, я думаю, что мы коротко помолимся, действительно, чтобы Бог расширял наши сердца, чтобы для нас это не было грузом каким-то, вот, а мы текли путем заповедей Его. Я вспоминаю еще вот одну историю. Я когда был неверующий, и мы сидели, довольно такой там серьезный коллектив, сидели за столом, человек 10, и пришел еще один человек, и у нас там... Ну, мы не понимали друг друга в одном вопросе. Он пришел и обозвал меня так вот перед всеми и обозвал. И я, ну, надо было что-то ответить, но я смотрю этот стол. Сейчас это все будет летать. То есть, ну, у меня такие мысли были. И думаю, ну, и я себе ел так спокойно, даже голову не повернул, а все застыли в ожидании. И я ем и все. И тот постоял, побурчал, побурчал тихо и там пошел заниматься своими делами. А у меня мысли такие, что бы мне люди мои подумали, что подумают, что я струсил, и такое вот давление, давление, я думаю, так, как я так мог, ну, люди обо мне так думают, а сейчас будут. И на мое удивление тогда, каждый подходил, как ты смог, Игорь, слушай. Я бы так не поступил. И, и подходили, и я, я, ну, я, может, не задумывался сильно тогда, но это сила была. Сила в том, чтобы уступить, да, вот, вот это для меня на сегодняшний день, будучи верующим человеком, это не проблема, имея Духа Божьего в себе. Ну, такой вот жизненный, жизненный пример, братья и сестры, и здесь написано, побеждаю, надо было тогда еще его накормить, и, ну, то есть уже если по Библии. Мы сейчас встанем, помолимся, вот короткая молитва, чтобы Бог расширил наши сердца, аминь.